Сегодня мы сходим с вами в ту самую райд-шулю, которую я вам обещал сходить, когда буду в следующий раз в Берне. Вон то местечко, которое я вам рассказывал. Давайте с вами сходим. Посмотрите, какой прекрасный, шикарный день. А мы с вами продолжаем двигаться и держать путь к новым приключениям. Бернского университета я спустился 6 этажей ниже, автоматически попал на вокзал. И сейчас я хочу зайти в чайный магазин, который торгует очень разными сортами. Японский чай, какой-то очень-очень особенный, который стоит 100 грамм $50. Всегда захожу и прошу мне заварить чашечку за $3,90. Лучшая кондитерская в Швейцарии. Если видите, сразу заходите, покупайте. Называется Теко. Теко. Что бы это ни значило по-японски, кто знает, скажите. Короче, взял себе чайку. First Pick называется. Чайка. Короче. И вот иду в Берне, мне где-то еще пару часиков есть, для вас поснимаю, обязательно зайду в райд-шуле, постараюсь показать вам то, что вы еще не видели. Например, вот это. Чуваку хорошо, жалко человека очень, но что делать? Каждый выбрал сам. Хотя кто-то говорит, для нас этот выбор уже давно сделали. Смотрите, сзади меня люди протестуют против изгнания людей из Газы, сектора Газа. Протестуют за мир в Израиле и в Палестине. В основном протестуют люди пожилые, но, наверное, у них есть время, а остальные либо работают, либо учатся, либо ходят, снимают влоги, как я. Ладно, идем дальше к этой райд-шуле. Диалог. Это общественная организация, какой-то что-то ребята делают, тоже за что-то протестуют, либо против чего-то. А я подошел уже к той самой райд-шуле, о которой я говорил. Вот смотрите, внешне у входа выглядит все так. Какие-то старые эти цистерны стоят. Тоже часть образа. Идут какие-то ремонтные работы. Смотрите. Эти старые контейнеры как сказать, переоборудованы под, не знаю, жилые помещения, гастрономию. Вот мы заходим. Смотрите, все это напоминает немножечко. Здесь касса, я так понял. Все это немножечко напоминает игру, действие, которое происходит в постапокалиптическом Лас-Вегасе, может быть, не знаю. Смотрели фильм «Безумный Макс»? Вот, Mad Max, вот что-то в этом роде. Смотрите, как люди гениально оборудовали свое место, в принципе, из хлама, да? Старые машины, вот это, которое на ярмарках всегда бывает. Кстати, итальянское, посмотрите. Классно, просто супер. Мне очень нравится. Вот это, видимо, владелец или один из сотрудников. Были в Секстоне в Москве. Чем-то напоминает, да? Безумный Макс. Так, fuck Nazis. Здесь ненавидят скинхедов, не любят всякое ультраправое отребье. Как видите, стулья притащены из, собственно, как и все остальное, из подручных каких-то средств сделано. Притащили стулья. Все выглядит это классно. Напоминает какой-то парк аттракционов. Опять же, под постапокалиптическим будущим. Постапокалиптической реальности. Sorry, darf nur reingo? Сейчас я спрошу, можно ли заходить. Entschuldigung. Sorry, schöne Frage. Darf man reingo?
Ah, okay. English maybe? Yeah. May I enter? Is it allowed? Oh, thank you so much. Сейчас посмотрим, что у них еще здесь есть. Ага, это, я так понимаю, старая церковная палатка вот эта, да? Видите, все просто. Ну, здесь встречаются люди с какими-то альтернативными взглядами, празднуют. Я так понимаю, дресс-кода здесь нету. Можно руки помыть. Здесь маленькая сцена. Здесь проходит выступление. Наверное, люди читают, хотят делиться своим творчеством, так сказать, показывают, что накопилось в душе. Я подозреваю, что каждый может выйти на эту сцену и высказаться. Смотрите, как классно, да? В этом что-то реально что-то есть. Старая машинка Зингер. Обратите внимание, что... Смотрите. Оп. Здесь есть привказ, то есть почтовый ящик, в который вы можете написать, если у вас какие-то есть идеи, потребности, что можно изменить в жизни города. Вы можете написать и бросить вот в этот почтовый ящик. Такой уютный уголок. Пойдемте дальше посмотрим. Даже я здесь хожу, снимаю, никого это не ебет. Ой, простите меня, никого это не злит. Еще никто не подошел ко мне и не сказал, что ты здесь делаешь, почему ты ходишь со своей камерой. Хотя я выгляжу далеко не так, как выглядят все вот эти ребята, которые здесь тусуются. Также это, как мы видим, маленький переоборудованный скейт-парк. Да? Можно поиграть в баскетбол, просто тусоваться. Я так понимаю, здесь принимают всех, кто бы ты не был. Вон. Оп. Оба-на. Смотри, что представляю, их не фильмы. Вот здесь чувак едет на скейте. Опять же, все, что вы видите здесь, имеет пропитано политическими настроениями. То есть, опять же, вся вот эта тематика изменения климата, климат-штрайк. То есть 28 сентября здесь будет демонстрация против изменения климата, за природу. Это же супер. Очень хорошо. А вот здесь... Ну здесь, короче, здесь, откровенно говоря, здесь конкретно барыжи по вечерам. Искусство. Здесь пятница 13, сегодня в 10 часов будет проходить партия солидарности с протестами в Гонконге. Мы находимся в самом центре школы, возьмем у входа в нее. Давайте зайдем и посмотрим, как здесь все выглядит. Здесь уже сразу говорят, что входить только на свой собственный риск. Опять же, левые требуют, чтобы кого-то там освободили, я даже не знаю кого. Расизм — это террор. Ну и так далее. Конечно, впечатляет, очень впечатляет. Я
зайду и посмотрю, что здесь можно заказать и что здесь можно попить. Я себе взял вот такой вот напиток, Bitter Lemon. В принципе, я все увидел, все понял. Я здесь давно не был, с 2014 или 2013 года. Запомнилось мне это все чуть-чуть по-другому. Я тогда был не совсем трезв. А сейчас днем интересно, конечно, посмотреть. Все это классно, то, что альтернативная культура как бы живет, и есть место для вот таких вот инакомыслящих. Ну, и я даже не знаю, как это назвать. Короче, что есть место для этого всего. Здесь сжигают, видимо, жгут костры, жгут всякие доски, которые где-то выломали, потому что видно по гвоздям, да, вот эти гвозди остаются. Вот. Вот небольшой писсуар. Опять же, еще пару слов к гендерной тематике. Вообще-то это женский писсуар, как называют, да? Но видно, что знаки гендерного отличия модифицировали. И вот как-то все-таки говорят и для тех, и для других. Это вообще всеобщая такая тенденция, да? Не различать между полами. Я очень против этого. Здесь такая вот оммаж рабскому труду в странах Южной Америки, Африки. Вот так вот люди протестуют против этого, хотят поставить акцент, чтобы всеобщее внимание было как-то направлено на проблемы, которые, безусловно, существуют в этих странах. Здесь проходят концерты, такие альтернативные концерты. Как вот это выглядит? Кто-то играет на пианино. Взял еще один такой чай, он просто феноменальный. Я взял тоже секко, но чуть-чуть другой. Капельку другой, который будет чуть-чуть погрубее, больше вкуса. Все мне в этом нравится, но единственное, то что, как, допустим, в Старбаксах есть такие картонки, которые надеваются на вот этот, на эту фую, или как называется, на этот стаканчик, да? Вот, чтобы не обжигать руки. Здесь этого нет, и мне это очень не нравится. Я обжигаю руку постоянно, блин, но, как сказать, так себе. Есть потенциал для развития. В течение последних 500-600 лет быть привилегированным означает быть высоким, белым мужчиной с доступом к образованию. И ходя по этому городу, вообще по городам Швейцарии, я чувствую, что кто-то конкретно решил сломать эту систему. Это прекрасно. Фора сейчас дается совершенно другим ребятам. То есть, ну, как бы доступ все еще есть у всех, но продвигает конкретно черных, арабов. Конечно, это хорошо, с одной стороны, потому что есть гигантский, то есть, ну, колоссальный ресурс нереализованного человеческого потенциала, который просто лежал в спячке. А нам нужны сейчас все люди, чтобы эту землю как-то привести в порядок.
С одной стороны, конечно, это очень хорошо. Всегда здесь будьте осторожны, блин. Автобусы гоняют, трамваи. Цены на виноград мускат Лиангу 500 грамм 3,90. 500 грамм 4,90. Они здесь, видите, как делают? Они пишут цены, вроде думаешь, 3,90, неплохо, но это за 500 грамм. Наебало. Меценатов города Берн помнят всегда. Вся эта площадь полна имен, которые так или иначе вложили какой-то, сделали вклад в развитие этой части города или чего-то там. Откровенно, я даже не знаю, но посмотрите, сколько имен. Вся вот эта площадь. О, здесь кто-то очень-очень важный приехал. Охранники разговаривают с полицией, договариваются о чем-то. Здесь тоже есть возможность помузицировать, послушать, просто присесть, отдохнуть. В вокзале Берн в отдельной части есть остатки древних раскопок, то есть остатки древних построений. Вот таких вот. Это, наверное, был какой-то виадукт старый. И обратите внимание, какое шикарное местечко сделали. Какой интерьер. Посмотрите, это же просто, ну просто кайф. Вообще просто шикарно. Я такое вижу первый раз, ничего подобного я не видел нигде. Я считаю, это просто гений. Сделал просто гений. Посмотрите, как шикарно. Как не попаду в Берн, дают что-то бесплатно. Сегодня печеньки. Кстати, самые вкусные в Швейцарии Берн летнички. Я обязательно возьму. Крема всякие. Ой, я знаю девушки, которым это понравилось. Такие тоже возьмем. Такие тоже возьмем. Такие жузя. А там еще внизу есть такие интересненькие. Эрме тоже возьмем. Все дела. Ну, я наберу. Я люблю халяву. Я думаю, хватит. Хочу вам еще дать одну рекомендацию по поводу духов. Вот эти вот Кинзо. Бомба, на самом деле. Ничего нового. Проверенные духи. Есть уже очень давно, но просто супер. Рекомендую. Так выглядит. Друзья, самое главное — это не ломать стереотипы. Прошелся, набрал пробничков, всяких кремов, анальников. Ну, все на халяву, все беру. И кучу духов тоже. Тестеры взял. Короче, это достаточно известный торговый центр высшего класса, скажем, класса повыше. Называется Глобус. Вот. И я был в парфюмерной части. И там такие богатые арабки. Ну, видно, что богатые. Там же все на себе, и видно, что это очень дорогие вещи, да?
И она обращается к девушке, которая работает там, и она к ней подходит, можно ли вам помочь. Она говорит, я ищу это. Говорит, давай быстро, типа, давай быстро иди. Яла, давай. Fast, яла. Вот так она говорит. И это побежала. Она побежала. Охренеть. Не, ну в Швейцарии себе такого отношения, в принципе, невозможно представить. Абсолютно. Да? То есть с обслуживающим персоналом принято здесь разговаривать точно так же, как и с президентом, который, вот, я повторяю, я вот встретил недавно вон там, да. В Швейцарии хотя бы в поведении друг друга люди все равны. Да? Такое, откровенно говоря, это просто, ну, первый раз вижу в Швейцарии, что такое отношение было к людям высокомерное. Просто жесть. Ну, опять же, капитал правит всем. Опять же, ответ на то, почему бы я никогда не смог работать в этой сфере, да, обслуживающей сфере. Да? Меня бы один раз такое сказали, я бы послал бы ее нахуй, и все. Меня бы уволили. Ну, в принципе, такие моменты в жизни моей были. Что, в принципе, так я и поступал. Я вообще не буду терпеть. Такое отношение точно нет. Кто бы это ни был, даже если это, бля, я не знаю. Не, ну Путина, наверное, я побоялся, если честно, посылать его нахуй. Но если бы президент Швейцарии бы мне сказал, что такое, я его послал нахуй бы точно. Абсолютно точно. Не, Путина побоялся. Опять же, идем с вами. Вон, пожалуйста, люди играют в шахматы, пойдемте посмотрим. Интересная партия. Остап Бендер бы очень удивился, если бы знал, какие хитрожопые партии он играет. В Швейцарии какое-то особое положение. До этого я видел, что приехали какие-то важные шишки в Швейцарию якобы. Ну вот видно, что туда, куда обычно всегда есть доступ, сейчас перекрыто. Люди могут смотреть только со стороны. Много полиции, охрана. Ой, это, кажется, принцесса Китая или Японии. Ну, в Китае нет принцессы, это я шучу. Какая-то очень важная личность. Генерал какой-то там. Ой-ой-ой. Как все серьезно. Это Нарендра Моди, что ли? Очень серьезно. Министр иностранных дел Индии. Ребята, небольшая поправка. Это был не премьер-министр Индии, это был сам президент Индии. И он приехал в Швейцарию, потому что нам подписывают какие-то договора о торговле. Короче, нам повезло, мы увидели.
мы спим. Так вот мы улеглись и спим. Смотрите, народ. Кстати, у нас сейчас 15 сентября. И температура 27-29 градусов сегодня будет. Вот мне сосед подарил перчики хабанерос, он их сам вырастил. Это один из самых острых сортов в мире, и трогать их можно только исключительно в резиновых перчатках, потому что иначе будет жесть. Ты опять сбежал, а? Балу, ты опять сбежал? Опять хозяев потерял, да? Ну что ты, хороший Балу, прекрасный пес, хороший. Иди. Что ты с лапой сделал? Что с лапой? Балу, что с лапой? Что такое? А? Что такое? Ну и самое главное в любой деятельности — это плоды. А плоды находятся сзади. А вот она, мамочка. Вот еще те, которые не собрали. Вот уже отчасти кое-что сушится. Моя рука, вот размер. А у меня руки, ну, не очень большие, но... Вот еще одна красоточка.